проигрыватель компакт-дисков, CD-дисков, англичанский, английский, Cambridge Audio, победитель, вот даже блямба стоит, от журнала Hi-Fi, Watt Hi-Fi Awards 2006 года. Занял 5 пятерок, грубо говоря, 5 звездочек. ЦАП какой-то там мультибитный. По-моему, какой-то там Вольфсон стоит. Азур 640C. Компакт-диск-плеер. Аппарат очень звучный, тяжелый, с прекрасным, скажем так, английским звучанием. Сзади что мы имеем? Значит, питание у него съемный хвост компьютерного типа. Можно улучшить звучание более качественным кабелем. Значит, здесь есть еще отдельный power, вход по питанию, включатель. Значит, какой-то непонятный мне контроль. Чего-то там непонятно, это понятно, по шине он управляется с пульта усилителями Cambridge Audio. Значит, имеет три выхода. Есть аналоговый, по которому я сейчас его запитал. Есть коаксиальный цифровой и есть оптический цифровой выход. Так, что-то у нас там светится. Надо его включить, тогда он будет светиться. Так, да, вот он засветился. Все как полагается по фэншую. Значит, вот он, производство, значит, Англия. Cambridge Audio, Лондон, Azure 640C. Компакт-диск-плеер, птица V 2.0. Вот. Состояние морды великолепное. Техническая часть изумительная. Немножечко есть какие-то царапульки на крышке. Ну, извините, сколько ему лет. Вот даже этот журнал, он от 6-го, от 5-го года. Значит, ему получается, если, ну, где-то лет 20. Но аппарат живой, на всю катушку. Пультик не покусанный, как бывает, там предлагают, там собаки покусали. Здесь ничего не покусано. Вот, значит, выброс. Ставим мы форшмачный диск и песенку именно про этот Лондон. А нафига нам этот Лондон? Вот он прочитал, 63 темы. Ой, 12 тем, 63 минуты. Все быстренько, все чудненько. Включаем. Да нафига этот Лондон? Значит, нужно остаться. Начинаю с нуля, получим реверанс. Сам себе даю шанс. Нафига этот Лондон? Да кому я там нужен? Появлюсь в день опять, погрущу я опять на Москву твою мать. Thank you.
такой серийный номер. Человек и кошка плачут у окошка, серый дождик каплет прямо на стекло. К человеку с кошкой едет неотложка, человеку бедному мозг больно свело.